Как же нам помочь ребенку в этом случае? Казалось бы, как нос может быть связан с кашлем? Подавились – кашляем. Вдохнули что-то не то – кашляем. Когда бежать к врачу? А когда можно справиться самостоятельно? Кашель – это не самостоятельное заболевание, а лишь симптом. И мозг уже дает приказ кашлять. С помощью кашля организм пытается выгнать из себя что-то постороннее. Симптомы могут быть следующие. Это осиплость голоса, сухой лающий кашель,